Что, снимаешь? Наверное, снимаю. А может и нет, да? Да. Третья ночь у нас. Костер хороший был у нас. Дома. Палатку ставить не ставили. Здесь поспали. Нормально, хорошо. Березку вот эту шинканули. Толстенькую такую, хорошую. Но сутки уже снег херачит. Каша на реке, каша. Все замело. Белым-бело. И опять снег передают и идет потихоньку. Лодочки бедолаги. Все в снегу и во льду. Главное тестю видео не показать. А? Видео тестю главное не показать. Лодка. Сейчас будем. Его лодки плавают. Да. Будем собираться и отчаливать. На следующий стан какой-нибудь. Какой еще не знаем. До какого доплывем. Что, чаю туда попьем, потом качать будем? Ну, конечно, чай. Чай же он вскипел, все. Чаек сейчас. Радио Шори нам поет песни, передает прогнозы. Время говорит, да? Время говорит, да. Хорошее радио. Радио Шори. На зеленой волне. Вот она, песняра пошла наша опять. Чуркистан конкретный, голос у него классный вообще. Я тебя сегодня встретил. Ну сейчас запишем. Сколько лет уже прошло. Пошло. Помнишь ты наш теплый Вечер. Что забыть нам не дано. Ну. Разбивалось тихо сердце от холодной ограни. И душа моя тоскует. И по-прежнему болит. Да ты позовешь меня темная ночь. Давай. Ну ладно. Танцуем сейчас под эту музяру и поплывем.